Слушай, такая стабильная штука, такую жену надо себе иметь, блин. Ты ее крутишь, вертишь, а она все Да, равно да. стабильна. Да. Обалденная Ну. штука. Всем привет! Снова я. С вами Кузин Владимир, руководитель проекта Каминский.бай. Это мой брат. Мы тут сделали очередной объект. Мы установили печь-камин в доме, который предназначен для временного проживания. Это дачный дом. У человека стояла здесь кирпичная печь, и проблема была в том, что для того, чтобы получить тепло, то человек тратил приблизительно день на то, чтобы прогреть печь, а потом только дом набирал тепло, и тогда становится как-то более-менее комфортно. В общем, кирпичная печь, которая здесь была, она была некомфортная, она очень долго грелась, очень долго получали тепло, выходные были испорчены. Вот. Было решено печку разобрать и поставить печь-камин такого замечательного бренда, как Lotus. Это модель QM40. QM40, да. Печь поставили эту. Почему? Потому что она, помимо того, что она быстро дает тепло, она еще, ко всему прочему, аккумулирует в себе тепло. Ну, сейчас мы сделаем кратенький обзорчик. Так, ну что, вот это замечательная печка Lotus QM40. Внутри стальная топка, дверка чугунная, топка внутри футирована шамотом со вторичным дожигом. В общем, это подовая печка. По конструкции мне она очень понравилась, собирается довольно быстро. Задумка конструкторская здесь очень хорошая. Вот эти панели толстые такие, здесь, наверное, сантиметров 6 плита. Она накапливает тепло, излучает тепло, очень полезное такое. Печь весит порядка полутонны. Вот тут вот может быть еще духовка. Вот. Это очень полезная примочка такая, которая позволяет еще и готовить. Вот. Для дачного варианта просто супер. Дымоход тут уже был смонтирован, мы делали подключение. Сверху, видите, сверху есть вент-решетка, через которую можно выпускать, ну, скажем так, открывать ее, и будет выходить теплый воздух. Подключение вот мы там через стену сделали таким вот тут образом, с зазорчиком, минимально 5 сантиметров, все в соответствии с регламентом по заводу. Собирается эта печь в течение дня, то есть мастер приезжает, подготавливает этот комплект, распаковывает и собирает все. Обратите внимание, как классно подогнаны панели, четко. То есть здесь нету ни щелей, никаких зазоров. Очень точно выполнена облицовка. Приятно посмотреть, приятно работать с этим продуктом. Большой плюс этой печи в том, что она быстро нагревается и накапливает большое количество тепла за счет большой толщины стенок своей облицовки. В результате получается для дачных домов это идеальный вариант. Дымоход у этой печи всего лишь 150 миллиметров. Это значит, что практически любой дачный домик, где использовались кирпичные каналы маленького сечения, эта печка подойдет. Ее можно будет подключить, и она будет хорошо работать. Сейчас мы будем производить первый запуск этой печи. Открываем. Ручку шибера подачи воздуха открываем на максимум. Вот она. Дальше зажигаем стартер, который нам поможет запустить печь. Я всегда обычно использую щепу, раскладываю ее типом колодца, а потом уже докладываю более крупные дрова. Ну вот, дверка закрыта, дрова разгораются. Вот как красиво огонь при встрече с зубом, он начинает разбиваться, и он как бы начинает стелиться по
по вермикулитовому зубу. Sabad.